хорошо на солнышке, да? Резик. Говорю, Резик, беги на набережную. Мне надо на озеро съездить. А он как специально, как чует. Не хочет. А дома закрыл его, он разорался. Сидим вот у себя тут на детской площадке. Хватит, Рыжик. Все тут четко. Летом, правда, солнце здесь, но здесь под навесом нормально, тут теннисный. Этот выносит стол. Рыжик, а? Там мне что-то в голову взбрело съездить на Березовое озеро на моторе. Ну, там до поселка, там пешком. Так вот, не получается. Вот обидно, да. Где-то настроился в горах снег. Пан турист, может, дома посидишь, а? В окно капкает. Хорошую площадку у нас тут, да? Супер площадочка. Кошки здесь сидят, на солнышке греются. Кипарисики. Что еще надо для жизни? Рыжик, там Барбос ждет тебя. Сходи на набережную, Рыжик, пожалуйста. Сегодня солнце как раз бирюзовое. Озеро было бы такое бирюзовое тут. Бирюзовое. Сходите на набку, Рыжик. Впервые такой, Рыжик, что-то задержался. Если я не иду, он сам бежит. А может, уснешь около дома и здесь сиди, отдыхай. Хорош улыбаться. Специально ты не пускаешь меня на Березовое озеро и улыбаешься. Так и довольно. Эх, Резик, Резик. Когда тебе надо, ты не спрашиваешь, несешь их своим собакам ненормальным. Собачьей свадьбы все ищешь. Вот поэтому я снимаю одно и то же, то что куда вот я собака, никто нас не возьмет в автобус.